Необходимо обеспечить процветание семей, процветание людей, потому что люди должны быть в центре любой политики, которой мы занимаемся. Мы в России стараемся это делать, вы знаете, большой спектр и инструментов демографической политики, поддержки семей. Мы живем в то время, когда 30% наших людей в трудоспособном возрасте не имеют детей и не планируют их заводить. Поэтому демографический вопрос – это не проблема одного министерства, это проблема всего правительства и, может быть, даже проблема всего общества. Нам всем нужно участвовать в решении. Первое, что очень важно понимать, что проблем с рабочими местами не будет. Когда мы говорим о демографии, то вот есть постоянный разговор о том, что нужно увеличивать рождаемость, нужно переломить глобальный тренд. И здесь возникает аналогия с, может быть, не знаю, может неправильно, но у меня возникает аналогия с глобальным потеплением. Вот, казалось бы, можно много чего делать, и вроде человечество много чего делает, а оно все почему-то теплеет и теплеет. И встает вопрос, а вообще в наших ли силах переламывать тренды? Есть такой большой тренд демографии на сокращение. То все наши инициативы, они только немножко их отсрочат. Могут ли они изменить тренд? А самое главное, могут ли они изменить этот тренд без вмешательства в свободу воли? Ну вот если выбрал человек такой путь, ну вот, значит, выбрал. Об этом поговорим сейчас. Открытый диалог. Международный проект, который объединяет экспертов, аналитиков и людей со всего мира, чтобы вместе понять, куда движется человечество. Доклад второго цикла проекта посвящен ключевым мегатрендам, которые уже меняют мир. Авторы фиксируют слом прежней модели глобализации, трансформацию финансовой системы и стремительное технологическое развитие. Демографические изменения и новые технологии меняют рынки труда, общественные институты и само понимание суверенитета. В новой реальности главным ресурсом становится человеческий капитал, способность человека учиться, адаптироваться и раскрывать свой потенциал. Но любой прогноз – это не окончательный ответ. Это приглашение к открытому диалогу. Елена, если можно, начнем с вас. Прежде всего, я хотела бы поздравить авторов доклада, поскольку я считаю, они смогли объяснить одну из основных тенденций 21 века — демография. Здесь не только вопросы статистики, но и вопросы, которые влияют на экономику, политику, геополитику и стратегию построения культуры в нашем обществе. Доклад содержит мысль о том, каким образом мы должны адаптироваться к ухудшению демографической ситуации. Мы должны заботиться о тех людях, которые живут в нашем обществе и сегодня. Но демографическая политика состоит в том, чтобы повысить устойчивость. Здесь есть два измерения. Прежде всего, адаптация, возможность адаптации. И второй компонент — это возобновляемые ресурсы в демографии. Я говорю здесь об условиях, которые благоприятствуют тому, чтобы люди создавали семьи и вступали в отношения. И демографическая политика — это не только возможность управлять сложившейся ситуацией, но и возможность создавать условия, чтобы следующие поколения существовали. Далее я хотела бы поговорить о суверенитете. Здесь мы говорим о суверенитете не только в рамках территорий, населения и правительств. Мы сегодня слышали о технологическом, энергетическом суверенитете, о платформах, а также нам нужно говорить и о суверенитете демографическом. Здесь идет речь о возможности и способности государств в долгосрочной перспективе обеспечить обновление демографии своих стран, а также развивать человеческий капитал и оставаться также на уровне необходимых социальных условий, социального обслуживания. Необходимо обеспечить процветание семей, процветание людей, потому что люди должны быть в центре любой политики, которой мы занимаемся. И третий момент очень важный — это, конечно, человеческий капитал. Этот доклад говорит о качестве человеческого капитала, что, конечно, очень важно. Необходимо об этом говорить и работать над этим, разрабатывать навыки, обеспечивать необходимое обслуживание, здравоохранение и обучение. Но говорить нужно не только о количестве, и о качестве. Это не просто фраза, что качество зависит от количества. Нет, сейчас мы живем в то время, когда жизнь продлевается, люди живут дольше. Одновременно живет несколько поколений. Но у нас становится меньше и меньше людей с каждым поколением. И что это значит? У нас идет некая вертикализация семьи, вертикализация семейных отношений. И социальная сеть, которой семья была раньше, сейчас уменьшается.
И таким образом это становится задачей для государства — поддерживать самые незащищенные группы населения, поскольку семейной поддержки больше не будет. Это значит меньше людей, с которыми связываются родственники, которые могут передавать свои традиции, знания, ценности и опыт. Вот это 3 основных момента, на которых нужно сфокусироваться, когда мы будем рассматривать этот доклад. Комментируя то, что было сказано, я действительно считаю, я согласен с этой точкой зрения, что демографической политике, демографическому вопросу сейчас в мире уделяется незаслуженно мало внимания. Это на самом деле одна из ключевых историй, которая влияет на большое количество сфер нашей жизни и очень серьезно влияет на то, как выглядит наше будущее. И мы видим примеры тех стран, которые принимают те или иные решения, влияющие на демографическую ситуацию, или, наоборот, не принимающие, не делающие ничего, и затем попадающие в ловушку, из которой уже сложно выбраться. Можно посмотреть на азиатские страны. Япония, Южная Корея, страны, которые долгое время находятся в ситуации низкой рождаемости и при этом отсутствия серьезной внешней миграции в эти страны. Мы видим и пустеющие города, пустеющие школы, нагрузка на пенсионные системы и так далее. Целый комплекс проблем, с которыми страны на самом деле не понимают, как они будут справляться. И проблемы там усугубляются. Если на первом этапе история со снижением рождаемости компенсировалась увеличением продолжительности активной жизни, то сейчас вот тот тренд снижения рождаемости становится настолько сильным, что этой компенсации уже не происходит. И это ведет к серьезным экономическим, социальным проблемам. Вы правильно сказали тезис про, например, вертикализацию семей. Это очень сильно влияет на социальную обстановку в обществе, на социальную историю и так далее. Есть примеры стран того же Европейского Союза, где проблема низкой рождаемости решается за счет миграции. Мы видим сейчас последние исследования, которые четко демонстрируют, что экономический эффект от мигранта, приезжающего в страну, зачастую отрицательный. То есть он дает вклада в экономику гораздо меньше, чем нагрузка на социальную сферу, и те проблемы, которые связаны с мощным массовым миграционным притоком. Опять же, принятые раньше решения, может быть, неосознанно где-то принятые, они ведут к очень серьезным долгосрочным последствиям. И вот мне абсолютно понравился тезис про демографический суверенитет. Это то понятие, о котором нужно рассуждать, о котором нужно думать, которое нужно специфицировать и которое должно вести к активной демографической политике. Мы в России стараемся это делать, вы знаете, большой спектр и инструментов демографической политики, поддержки семей. При непростой бюджетной ситуации демографическая социальная политика, она везде остается в приоритете. Но проблема настолько глобальна, проблема настолько тяжела, и это не только вопрос финансовый, это вопрос и то, как вообще общество живет, как оно относится к этому вопросу. Почему сейчас мы видим и Австралия, и отдельные страны Европейского Союза запрещают социальные сети для детей? Это тоже эффект, который связан с влиянием на социальное поведение, на демографию и так далее. Мы видим большую проблему, одна из главных проблем, почему серьезно падает рождаемость, это снижение пар, которые образуются при взрослении людей. Мы видим, что количество одиноких людей кардинально растет. И если в какой-то ситуации одиночество воспринимается более-менее хорошо, но на длинном горизонте это, конечно же, очень негативный фактор. Поэтому действительно то, о чем должен говорить весь мир, когда «Открытый диалог» готовил этот доклад и выносил это как одну из ключевых историй, как одну из ключевых проблем, то, о чем должен говорить весь мир, это действительно демографический суверенитет, что вкладывать в это понятие, какие меры реагирования и его обеспечения. Если я вот с вами абсолютно согласен, мне очень понравилась ваша идея. Спасибо большое. Хотела бы прокомментировать демографическую статистику, что тоже очень важно, потому что это то, что люди запоминают. Это действительно дает эффект. Статистика из Сербии, но ее можно применить ко всем странам мира. Ситуация похожая. Мы живем в то время, когда 30% наших людей в трудоспособном возрасте не имеют детей и не планируют их заводить. И как вы сказали раньше, кто-то тоже говорил про свободу воли, да?
Да, это частный выбор, персональный выбор, сколько детей иметь ли детей. Но если мы окажемся в ситуации сегодня, где 30% нашего населения находится в ситуации, у которых нет детей, хотели бы они этого или нет, но ситуация такова. Это имеет накопительный эффект на все общество. И с этим нужно что-то делать нам, как обществу. Поэтому демографический вопрос — это не проблема одного министерства, это проблема всего правительства и, может быть, даже проблема всего общества. Нам всем нужно участвовать в решении. Например, может быть, в начальной школе нужно учить детей основам отношений, коммуникации. Также должны подключаться университеты, локальные сообщества. Также необходимо образовывать культурные проекты. Очень много есть путей повлиять на это, чтобы вернуть приоритет семьи, традиционных ценностей на необходимый уровень, вернуть им тот престиж. Абсолютно правильно, только комплексный подход может дать решение этой сложной проблемы в каждой сфере. То есть если где-то что-то упущено, оно может сломать весь результат. Это абсолютно. И второй последний момент, который я бы подчеркнул еще, что очень важно понимать. Это люди, особенно в западных странах, думают, что без детей нормально, я накоплю, у меня будут финансовые активы, и это обеспечит мне старость. На самом деле, даже в пенсионной системе, которая связана с накоплением финансовых активов, если у вас нет молодого поколения, то эти финансовые активы ничего стоить не будут, потому что потребление, оно всегда обеспечивается теми, кто трудится. Если у вас нет молодого поколения, то все ваши финансовые активы, ваши инвестиции в недвижимость и так далее, все это потеряет стоимость. Мы видим уже на примере, я упоминал Южную Корею, целые населенные пункты пустеют. И если вы там накопили что-то в недвижимости, эта недвижимость стоит 0. Если городское население в Китае упадет с 900 миллионов сегодня до 500 миллионов, 400-500 миллионов к концу этого века, это означает, что в половине городов Китая недвижимость будет стоить 0, она будет никому не нужна. И финансовые активы, связанные с этими инструментами или другими инструментами, также будут обесцениваться. Поэтому будущее, оно всегда должно основываться на молодых поколениях. Если у вас в стране нет молодого поколения, у вас нет будущего. У нас, как всегда, есть вопрос от эссеистов. В этот раз Полина Ануфриева. Полин, прошу. Доклад был действительно интересный, но особенно меня привлекли два момента, которые, на мой взгляд, противоречат друг другу. С одной стороны, по прогнозам, к 2050 году в Африке 620 миллионов человек выйдут на рынок труда, и, безусловно, их нужно будет обеспечить работой. Но в то же время автоматизация и искусственный интеллект устраняют миллионы рабочих мест. И в докладе предлагается переобучение нынешних и будущих потенциальных сотрудников. Но, на мой взгляд, это все равно, что лечить симптомы, а не болезнь, потому что зачем нам создавать рабочие места, которые впоследствии все равно будут вытеснены машинами. И здесь возникает вопрос, возможно, нам стоит перейти от традиционной концепции создания рабочих мест к тому, чтобы просто человека обеспечить социальными гарантиями вне зависимости от формы его занятости. Что нужно сделать, с чего надо начать, возможно, с реформирования налоговой реформы, системы соцгарантий, или же вообще, что нам нужно делать сейчас, а не через 10 лет? Вот вы больше ушли так в технологическую тему. На самом деле, первое, что очень важно понимать, что проблем с рабочими местами не будет. Это задача не микроэкономики, не технологической политики, это задача макроэкономики. Если у вас есть куда приложить трудовые ресурсы, то всегда макроэкономическими инструментами можно создать дополнительный спрос, который и сформирует эти рабочие места. Поэтому вопрос здесь больше не в общем количестве рабочих мест, а в изменении их структуры. Это как бы первый тезис. Второй тезис. Вы говорите о том, что все, кто занят в экономике, должны быть обеспечены определенными социальными правами. Это абсолютно правильно, я этот тезис абсолютно поддерживаю. Но важно понимать следующий момент, что если одни рабочие места дают добавленную стоимость, которая позволяет финансировать и социальные гарантии, и высокий уровень дохода, и новые инвестиции, это одна ситуация. Если появляются рабочие места, где добавленная стоимость не такая высокая, то это в целом понижает эффективность экономики. Поэтому такая занятость, она
дает скорее негативный, чем позитивный результат. Поэтому нам нужно, первое, стремиться для того, чтобы безработица, а у нас в России одна из самых низких безработиц в мире, если не самая низкая среди крупных стран, оставалась низкой, чтобы всегда была возможность найти занятость, чтобы эта занятость была хорошо оплачиваемая, значит, это рабочее место должно создавать вкупе вместе с технологическими решениями соответствующую добавленную стоимость. И мы должны делать так, чтобы эта занятость шла именно по тем направлениям, где добавленная стоимость на выходе больше. Если какая-то история дает не такую высокую добавленную стоимость, это означает, что структура цен в экономике работает неправильно. Труд фрилансеров и стоимость их услуг, если там нет такой добавленной стоимости, оплачивается ниже, чем он должен оплачиваться. Стоимость этих услуг должна больше, чтобы здесь была заложена вся добавленная стоимость для обеспечения в том числе социальной сферы. Поэтому здесь очень важно сейчас нам трансформировать, как вы правильно сказали, и налоговое законодательство, и регуляторику. Вообще вопрос платформенной занятости, он приобретает очень важную историю. Вопрос защиты тех людей, которые работают на платформе. То есть в этом плане механизм социального обеспечения и гарантии прав работникам, он тоже должен меняться. Он должен соответствовать новым экономическим реалиям. Что это больше не занятость компании, это занятость временная на тех или иных платформах, но вопрос выстраивания системы, чтобы экономические стимулы не искажались. Ведь кажется, вот ты завел какой-то бизнес, перестал платить налоги, у тебя стал сразу высокоэффективный бизнес, ты можешь нанять новых сотрудников. Ты говоришь, какой я молодец, я нанял новых сотрудников. Но если твой бизнес не позволяет платить налоги, это означает, что добавленной стоимости там немного создается. И привлекая новую занятость в этот свой бизнес, ты эффективность экономики и уровень жизни людей в целом понижаешь, а не повышаешь. Вот поэтому вот этих искажений экономических не должно происходить. Но возвращаясь к теме демографии, о которой мы сейчас говорим, вот вы сказали, назвали цифру нового поколения и новой рабочей силы, которая формируется сейчас в Африке. Для человечества в целом раскрытие потенциала Африки, сделать так, чтобы эти люди получили необходимый уровень образования, необходимый был уровень инфраструктуры создан, чтобы этим людям было доступны технологические инновации и так далее. Это вообще от этого зависит во многом будущее человека, потому что это именно то поколение, которое будет формировать то, как будет выглядеть население планеты через 50-100 лет. Но при этом, вот возвращаясь к демографическому суверенитету, всегда нужно задаваться вопросом, что если молодое поколение все будет там, если оно будет образовано, если там будет создана инфраструктура, если там будет экономическая активность, то зачем этому поколению будут нужны другие поколения в остальных странах мира? Африка тогда будет сама заниматься сама собой, а стареющая Южная Корея останется наедине с самой собой. И поэтому вопрос, вот чем опасна демография? Ты смотришь на средние цифры, смотришь средние цифры по земному шару. В целом все в среднем выглядит неплохо, но это средняя температура по больнице. Разные страны, разные регионы мира, там демографические тренды и тенденции гораздо более яркие, и думать о том, что молодое поколение в африканских странах будет обеспечивать старое поколение в азиатских странах, это очень большой вопрос. Даже если вы сейчас накопите финансовых активов, накопите инвестиций в африканском континенте, не факт, что вам с этих инвестиций потом вернут доход. Все происходит и на финансовых рынках, и в взаимоотношениях стран. Поэтому демографический суверенитет, вот этот термин мне очень понравился, это ключевая история, которая должна быть одной из основ государственной политики. Да, я хотела бы вернуться к вопросу о рынке труда. Каждая техническая революция задает вопрос о рынке труда. Что происходит? Создаются новые типы рабочих мест, новые виды работы создаются. Вот давайте посмотрим 20-30 лет назад. Мои родители никогда не слышали о таких профессиях, как разработчик приложений или архитектор облачных сервисов и что-то такое. У меня 5 детей. Я считаю, что они будут работать на таких рабочих местах, которые я сейчас не могу себе представить. Возвращаясь к демографии. Такие страны, как наши, которые сталкиваются с падением количества населения, не будут испытывать проблемы со слишком большим количеством человек на одно место. Наоборот, у нас будет, наверное, нехватка людей. Абсолютно правильно. Почему-то
человечество постоянно боится о том, что работы не хватит. Действительно вопрос выживания человечества, выживания отдельных стран, отдельных обществ, отдельных социумов. И еще раз повторюсь, рассуждение об этом и выработка решений через концепцию демографического суверенитета, мне кажется, абсолютно оправданно и абсолютно правильно. Спасибо большое. Если можно, в режиме блица. Просто очень много вопросов было именно на эту тему. Вот мы как будто бы говорили весь день о производительности труда, которая по определению не особо про рост числа людей. А с другой стороны, мы говорим про то, что нам нужно, чтобы было больше людей. Вот Почему? это ложная дихотомия. Да, абсолютно ложное, То потому есть что... можно и так, и так. Да, увеличение количества людей, или, по крайней мере, сохранение, не означает падение качества жизни. Производительность труда — это про эффективность деятельности и про уровень достатка и благосостояния всего общества, да? Одно другому точно не противоречит. Абсолютно с этим согласна. Нам нужно работать над тем, как поднять качество человеческого капитала, но также важно и его количество. Качество с падающим количеством будет получить все сложнее и сложнее. Просто за счет объема выборки. Нет, просто количество проблем, которые будет порождаться Маленьким количеством. снижением численности населения в трудоспособном возрасте и так далее, будет оттягивать человеческий ресурс на решение новых все возникающих проблем. Это означает, что качество жизни в этом плане обеспечить будет все сложнее и сложнее. Ну вот, вы не только технооптимист, вообще оптимист. И мне кажется, мы здесь все на открытом диалоге примерно оптимисты. Я бы хотела добавить, думаю, нужно сказать, что большое количество молодежи означает более высокую концентрацию положительной энергии. И вчера, когда я приехала сюда, в Национальный центр «Россия», я увидела, какое количество молодежи здесь работает. Уровень энергии совершенно другой, чем когда вы приходите в учреждение, где больше людей старшего возраста. Да, абсолютно правильно. Вот то, о чем мы говорим, социальные эффекты, они тоже не менее важны, чем просто количественные эффекты. То есть здесь изменения носят кардинальный глубокий характер, да, это правда. Супер. Спасибо Большое большое. спасибо.